Показываю, как играть стук группы Кино, легкий вариант без галопа, а ты подпишись, чтобы не пропустить усложненную версию. Всего в песне 4 аккорда: EM, AM, G, D. Бой шестерка. Играем удары, которые подсвечены, пропускаем, которые не подсвечены. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Важно запомнить, что одна полностью сыгранная шестерка – это один такт. Последовательность аккордов куплета на экране. EM играется 4 такта, AM 2 такта, снова EM 2 такта, и все это играется дважды. А теперь последовательность аккордов в припеве. G 1 такт, AM 1 такт, EM 2 такта. И так играется трижды. А в конце мы добавляем AM 1 такт, D 1 такт и EM 2 такта. Теперь соединяемся словами. Но странный стук зовет в дорогу